Всем мое здравствуйте, меня зовут Светлана, вы на канале Удачные моменты. Что делать, если не хватило длины ленты ротанга? И она закончилась прежде, чем мы доплели наш бортик. Конечно же, не расстраиваться. Конечно, можно это все кашпо расплести и эту ленту использовать на меньший объем. Но я так делать не советую. Во-первых, жалко наших трудов, которые мы вложили в эту работу. Ну а во-вторых, это можно все исправить, и все это будет красиво выглядеть, нисколько не хуже, если бы наша лента была целой. Что мы делаем? Мы, как обычно, закрываем замок. Только замок у нас будет не здесь, если бы у нас была достаточная длина ленты, а будем закрывать там, где наша лента закончилась. Берем конец ленты. Следующий конец ленты мы отводим и продеваем под стойку под плетение. И так закрываем весь замок. Отводим ленту под стойку под плетение. Причем вот эти все наши хвостики, они должны уйти под плетение, чтобы их потом было незаметно. Ленту отводим, стойку огибаем, вниз направляем. Ленту отводим, предыдущую ленту под плетение, огибая стоечку. Не вылезали вот в эти дырочки, чтобы их не было видно. То есть они, чтобы уходили под плетение, нигде не вылезали и не кололи. И вот так мы закрываем замок по всему нашему кругу. Видите, вот у меня вылез, его поправляем с помощью лопаточки или другого какого-то приспособления, чтобы он уходил строго вниз, не кололся, не мешал и не портил нам картину. В результате у нас получится вот такой красивый краешек. И так мы делаем дальше. Все, замок мы сделали. Посмотрите, получилась такая красивая косичка. Очень все красиво закрылось. Хвостики мы все спрятали. Вот, смотрите, торчит один хвостик. Вот так не должно быть. Они должны все уходить вниз. Поэтому мы его вот туда вправляем. Пока я плела, ко мне пришла дочь и говорит: мама, тебе приехал подарочек. Вы знаете, что ко мне приехало? Я даже сейчас это все распакую. Посмотрите, я думала, что все, я этого не дождусь. Что здесь? А здесь то, что я так долго ждала. Мы заодно и посмотрим. Лопатка! Вот правда, когда я заказывала вот эту лопатку, я так и не поняла. Может быть, кто знает и мне подскажет, для чего в этой лопатке вот эти два гвоздика. Ой, вот эта лопаточка, класс! Я так рада, что она ко мне приехала. Спасибо Алиэкспресс, он про меня не забыл, даже в это тяжелое время. Но что делать вот этими двумя гвоздиками? Лопаткой теперь я буду везде всю править, прятать все хвостики. Смотрите, как удобно. Обязательно приобретайте вот такую лопатку. А вот для чего вот это? Наверное, кто вот очень много плетет, он знает. Может быть, кто-нибудь увидит и напишет мне в комментариях, что я должна делать с этими гвоздиками. Может, это тоже как-то нужно подцеплять. В общем, я не знаю применения вот этим двум вещам. А вот этим знаю. Я долго-долго ее ждала. И наконец-то она ко мне пришла. Я нарезала 32 лозы. Каждая лоза короткая у меня получилась по 35 сантиметров. Я считаю, что этого достаточно, чтобы мне доплести до логического завершения. Берем, плести будем по направлению, как делался замок. То есть, если замки, хвостики вставлялись лозы в эту сторону, вот так, следовательно, вот так же мы и будем плести в этом направлении. Вот здесь вот стоечка, над стойкой последняя лоза. Короткую лозу мы вставляем под стойку, чтобы у нас
получился рисунок, и он не сбился. Видите? Здесь над стойкой, следовательно, короткая лоза пойдет под стойкой. И уже при помощи лопаточки, конечно, с ней намного удобнее, мы плетем под стойкой, над стойкой, под стойкой, над стойкой, под стойкой. Вытаскиваем. Опять под стойку и вытаскиваем. Здесь оставляем достаточный хвостик, чтобы мы его могли заправить тоже в замок. И здесь у нас остается вот такой. Итак, все лозы мы начинаем вплетать. Берем вторую. Если здесь мы плели, начиная с этой стойкой под стойку, то мы сдвигаемся, берем вот здесь под стойку. И точно так же вставляем вторую лозу. Я думаю, что когда мы сделаем эту работу, будет все очень красиво. Иногда, конечно, нелегко дается. Лоза жесткая, но она очень хорошо держит форму. Мне понравилась такая жесткость лозы. Что-то в ней такое есть интересное. Вот так. Хвостик тоже подтягиваем. И так вставляем все 32 коротких лозы по кругу. Вот такая красивая получилась у нас оплеточка. Все вот эти вплетенные короткие лозы, мы их подтягиваем вот сюда, вот так вот кверху, чтобы здесь бортик был красивый. И теперь нам нужно закрепить замочки. Замочки закрепить сверху и замочки закрепить, ну, как обычно, внизу. Внизу замочки все крепить уже умеют, а вверху точно так же берем и над стойкой проходим и пропускаем под плетение. Следующий над стойкой под плетение. То есть мы точно так же их крепим по направлению нашей лозы, вот как мы вставляли. Над стойкой лопаткой помогаем, проводим под плетение. Вот так вот красиво получается ложится замок сверху. Проходим по всему кругу. И замок крепим точно так же внизу. На всякий случай показываю, как делать нижний замок, если вдруг кто-то забыл. Здесь тоже все очень просто. Берем и вставляем вверх, чтобы кончик шел вверх под плетение. Берем эту, оттягиваем немножечко, проходим над стойкой и под плетение. Вот и все. Мы нашу такую оплошность исправили. Посмотрите, какой красивый получился край. Кто поймет, что нам не хватило ленты? Никто. Потому что отличить это просто невозможно. Вот такое красивое получилось кашпо с красивым краем, который мы надставили. Так что, если у вас не хватает ленты, не огорчайтесь. Все можно исправить, и все будет прекрасно. Подписывайтесь на мой канал и плетите с удовольствием.